Всем привет! Всем привет, ребята! В этом ролике мы расскажем вам, как сделать крутой камин. Он очень тепленький и забавный. Под Новый год. Вам очень понравится. 30 минут. Нам понадобится любая старенькая коробочка. А тут кто сидит? Кузя, ты что ли? Ага, страшно. Ты как сюда вообще залез? Я же его один спрятал от тебя. Господи. Не пугай так больше. Не знаю, как ваши котики, но мой Кузя очень любит коробочки. Кузя, расскажи, почему? Ну, мы, котики, любим коробочки, потому что нам кажется, что это единственное место, где мы спрячемся. А еще это отличная когтеточка. И еще нам очень нравится, когда царапаешь коготочками коробочку, и от нее отрываются кусочки. Это самое наилучшее. Кайф! От коробки я отрезала небольшой прямоугольник с размерами 17 на 12 сантиметров. Также я сделала вот такой овал, ну точнее полуовал, ну или полукруг, как-то так. Кто догадался, что это? А теперь это вырезаем. Вот так. Вырезаем еще два вот таких прямоугольничка. 11,5 на 4,5 сантиметра. Ну и пол нашего камина будет служить вот такая вот дощечка. Картонка точнее. 16 сантиметров на 4,5 сантиметра. Теперь все это надо склеить. Я буду склеивать термопистолетом. То есть вот таким вот клеем на проводке. А также полкой на нашем камине будет служить отрезок картона 16 сантиметров на 5 сантиметров. Сделать его тоже легко и просто. Приклеиваем! Вы только посмотрите, какая красота, какой он большой. Приступаем к оформлению. Я решила, что мой камин должен быть именно беленького цвета. Ведь белый – это очень красивый цвет. Как вы видите, я добавила сюда еще одну палочку. Такую вот. Это будет ступенька в камин. Теперь берем любой кусочек и да, рвем его на кусочки. На мелкие-мелкие кусочки. Вот такие примерно. Я обожаю этот момент, когда можно понаслаждаться этим хрустом. Итак, пока не наберется очень-очень много. Вот столько примерно должно получиться. Теперь это все приклеиваем. Так. И я обвела это сереньким маркером. Закрашиваем это в беленький цвет. Нет, ну скажите же, у вас очень здорово получилось. И это все. Сюда можно поставить любую свечку электрическую, на батарейках, на огне. Можете украсить его как-нибудь по-своему. В общем, можете по-своему сделать декор. Если это видео наберет 10 лайков, то я сниму какой-нибудь другой мастер-класс на Новый год.